Сегодня мы встречаемся с художником-постановщиком, художником по костюмам, живописцем, удивительной женщиной Валентиной Александровной Плавун. Валентина Александровна, здравствуйте. Здравствуйте, Наталья. А я встречаюсь с Натальей Костылевой, которая занимается культурным всей культурой в журнале «Стена». Всей культурой, кстати. Да, да. Ты сказала про костюмы. Скажи, пожалуйста, Помнишь, в одном из интервью ты говорила о том, что для тебя костюм ⁇ это и характер человека, и э, вообще определение его внутреннего мира. И о том, э, какой костюм ты подготовишь, так себя будет чувствовать и актер. Можешь рассказать вот об этой своей работе? Ой, ну, конечно, это, ну, сейчас я уже в театре, ну, просто как рыба в воде, я все чувствую, понимаю, мне даже много говорить не надо. Ну, во-первых, театр, это изначально, как бы, идет драматургия, режиссер, это сотворчество, это сотворчество искусств, потому что драматургия, это тоже искусство. Актерство это тоже искусство. Ты читаешь пьесу, это эпоха, это эмоциональное какое-то внутреннее состояние действующих лиц. Я люблю, когда уже, скажем, когда я прочла и приступаю к эскизам, я люблю, когда есть распределение. Я люблю видеть актера на эту роль, потому что это очень важно. Иногда у меня бывает на одной роли вот два актера на одной. То есть это э, полностью вот как бы у них все как бы должно быть одинаковое там, а я костюмы вижу по-разному. Потому что вот это такой фактура, а тот другой фактуры. Понимаете, очень непросто вот делать костюм к спектаклю. И ночью просыпаешься, и об этом думаешь. Иногда я с режиссером не согласен. Вообще я люблю, когда режиссер дает свободу художнику. Вот когда ты сам, он немножечко тебе так легонечко так сказал, так натолкнул, как бы вот так парафраз. И потом Тебя уже проперло по полной, как говорится. Вот ты уже сам придумал, э, сам нарисовал, подобрал ткани, э, вот э, там примерки идут. Люблю, когда артистам нравится костюм, когда не нравится, стараюсь э, или переубедить деликатно, или тогда иду на какие-то легкие, э, скажем, такие уступки актеру. Могу это, но не во вред образу не во вред. Mm -hmm. вот. А вообще скажем, самый удачный спектакли это когда вот такое вот эм, сотворчество, когда никто друг другу не мешает. И когда вот этот пазл э, драматургия, режиссер, художник, э, вот это все, э, сценография, вот оно э, сложилось в красивую картинку и тогда получаются просто гениальные спектакли. Э, когда ты вот э, уже вроде и, и, и вышли актеры на сцену в костюмах, и вот уже завтра премьера, и вот уже сегодня премьера, тебя поздравляют, а у тебя есть легкая грусть, что это все закончилось, ты бы хотел дальше продолжить вот эту вот работу, а она уже бац, и пошел уже спектакль, пошел как ребенок, выпущенный уже в люди. А вот, вот недавно вышел спектакль, посвященный юбилею Леси Украинки, «Три кухани». Угу. Удивительный спектакль, и ты для этого спектакля делала костюмы, и там они простые и в то же время со своей историей. Вот там есть костюм у души. Можешь рассказать более подробно, как работалось? Вообще возникло как-то все так быстро, спонтанно. Вот мы будем делать. Вот мы будем делать. Не было текста. Там вот режиссер написал сам, как бы вот эту ну, пьесу, можно сказать, да, вот как бы оно как концерт, как пьеса. Оно я даже не могу как бы сформулировать. Вот. Ну в итоге спектакль, да? Uh -huh. А вот. Говорит, вот надо вот сейчас вот надо делать костюмы, там надо делать подбор, надо что-то там. Ну, конечно, вот я сделала подбор, потому что у нас хорошие закрома костюмов, история театра великолепная, костюмов тысячи, есть из чего выбрать. Выйдя уже на сцену и когда они уже поняли вот все движения, я уже увидела вот эту всю действо без костюмов, я, конечно, буквально в один-два дня начала такие очень резкие действия. Я стала там снабжение, вот нам четко надо купить такие ткани. Пошивочникам говорю, вот нам надо за две ночи и два дня сшить вот такое количество костюмов. То есть, ну, это, знаете, это вот когда ты понимаешь, что времени нету, и вот такой идет такой стрессовый испуг. И ты думаешь, вот, э, ну, э, благо у нас цеха хорошая, вот, и э, все настолько слаженно стали работать. Вот я снабжению там говорю, выписываю машинку, едем за тканями, все мы купили, привезли. Ты нарисовала быстро? Быстренько. Ну, это было нарисовано, да, это было нарисовано вообще так эскизно, не сидела там не выставочные эскизы, точно, mm -hmm. а все вот быстро нарисованное, придуманное. Как говорится, вот такие спектакли делать испугаться не успел и премьера вышла, понимаете? Вот как как бы. с этой выставкой, да? Да, испугаться не успел, потому что ты, когда ты там длительно рисуешь, согласовываешь, а тут у тебя вот это такой какой-то идет стресс. И вот э, оно все, э, все идет, все, все, что ты придумываешь, оно идет в десятку, наверное, как-то все концентрируется вот внутри идет такой концентрат такой э, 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 и ничего лишнего. Ты понимаешь, что только так, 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 так и так вот должно быть. Они а вот это может так, а вот это так, такого не не бывает. Только ты, только четко вот в десятку должен бить и все. Валь, э, театральная школа у тебя не менее интересна, чем живописная, потому что твоими педагогами были э, удивительные метры и практики это да, такие имена от которых мурашки по телу и вот на журнал писать не переписать нам еще об этих людях расскажи пожалуйста с кем ты работала и что вот хотя бы вкратце привнесли эти люди в твою жизнь ну тут иначе не могло быть во первых что это театр лоси украинки меня как художника взял э, френкель э, михаил адольфович он тогда был главным художником театра Леси Украинки. И когда я пришла в театр, как-то сразу, вот прям сразу, я пришла в августе и в сентябре сезон начался, и я сразу стала делать спектакли, стала делать спектакль с Френкелем и с Вакарчуком. Они декорацию, я костюмы. Ого, сразу. Сразу. Вверх. Да, сразу. И первый спектакль, который я сделала с Френкелем. Вот там как бы пробный у меня был без вины виноватая и там стояла вот в конце помощник художника-постановщика по костюмам mm -hmm. такая, а уже мой, который делал эскизы и полностью уже за этим как как художник, это был по Дюрер Марту Метеор. Режиссером был Петров очень известный режиссер. Неимоверно красивенная была декорация, это была вся сцена, это была такая мансарда с потолка до, то есть с пола до потолка. Сам Френкель писал картины, это было у художника, сам Френкель писал картины, которые стояли на мольбертах, и я делала костюмы. И как-то я вот, когда я пришла в театр, я даже не понимала, масштаба. Вот я ходила на спектакли, видела Роговцеву, Заклонную, они для меня были какие-то, знаете, вот, наверное, как вот сейчас, сейчас тоже, наверное, такое же отношение к актерам, небожители, какие-то вот это оттуда, где-то на облаках, на, на небесах, они только там, они не спускаются в, к людям, они где-то живут вот там вот на подмостках и на небе, понимаете, а тут раз, и ты там смотришь, а ты а им платье а уже ты, надо. А ты такой же какой-то или они такие же? И у меня вот этой вот какое-то, знаете, вот какой-то грани между э, то, что они старшие или, или они там народные, у меня не было. Ну не было, я не знаю почему, ни дрожи какой-то. Я помню, когда они там раздевались э, э, при мне, и, и как бы, ну, к раздеванию художники привыкли с детства, как бы это нормально. И мы вот эти примерки костюмов и они с чем-то не соглашались, я их убеждала. Хотя разница, конечно, была тогда. Сейчас я могу сказать, что я уже как бы разницы там уже не вижу, потому что я уже сама, скажем, в, этом, в этой сфере, не могу сказать мэтр, но человек, который уже в этом что-то понимает. Да? Конечно, такое вот как бы резкое. И очень много у меня было спектаклей. Были, были сказки. ну, в общем, как минимум три премьеры в сезон, Плюс еще сказка, и, конечно, вот все спектакли, которые там с, и с Френкелем, и с Боровским и с великолепными режиссерами, с Батуриной Надеждой Петровной, с Мащенко Николаем Павловичем. Вот. Ну, я работала с такими людьми, которые, вот я сама говорю, а у меня такая, знаете, приятная дрожь по ногам, потому что это там с Йонасом Вайткусом, скажем, да, вот это такие фамилии, это мирового уровня люди, это уже какая-то, скажем, там, ну, я не знаю, это история э, нашей культуры, э, которая я прикасалась и не только прикасалась, а просто сотворила с ними многому научилась, э, скажем, и, и, и видела, какие они э, э, все позитивные. Я уже не говорю про актеров, с которыми я работала, которых я безумно обожала. Я вот правда, я когда начинала работать над спектаклем, я в актеров просто влюблялась. Вот просто влюблялась и, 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 и в Кадочникову, и в Заклонную, и в, во всех наших, и в молодых, и в юных, и, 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 и абсолютно. То есть тут без разницы, у меня играет главную роль, или он где-то там выбежал в чем-то. То есть я понимала, что если человек выходит там на несколько минут, то это тоже для него большая роль. Это маленьких ролей нету. И может он послезавтра станет великим артистом, и он будет меня помнить. Как художника и позовет свой спектакль. То есть, понимаете, это такое, тут, э, тут должна везде быть любовь. И в драматургии влюблялась, и, и ночью не спала, и придумывала. Я даже помню, когда мы делали с Женей Лунченко Ветер шумит в тополях, а у меня было тогда э, как-то много спектаклей было. И я не заметила приказ на доске. И какое-то время у них уже идут репетиции, и Женя Лунченко меня встречает. Говорит, Валя, ну ты там думаешь, вот как бы над костюмами? Я говорю, Женя, над какими? А вот, он говорит, ну как, ветер шумит в полях, вон приказ висит. Я говорю, да ты что? Я даже пьесу не читала. Ну, честно сказала, вот просто сказала честно. Говорит, не надо у нас уже все сделано ты просто приходи посмотри репетицию Вы знаете я поняла что конечно репетиция когда уже режиссер слепил э, вот то как он это видит и художник это у меня вот я так посмотрела репетицию у меня так знаете вот так радуга какая-то вот открылась и я все костюмы увидела вот я уже увидела все и абсолютно. вот абсолютно и там... вот эту шапочку и вот эту вот жилеточку в розочке у э, саши это вот такого французика э, вот знаете вот как бы он такой пикантненький должен быть вот сразу все говорю, женя господи ну раз ну все увидела вот и оно как-то вот знаете вот так вот э, и вот сейчас мы работаем тоже над э, спектаклем Алла Юрьевна э, делает, э, не буду э, как бы предговорить какой, но э, она точно так же позвала, скажем, это была читка, но читка была э, в зале, не просто за столом, и актеры уже немножечко, э, немножечко как бы понимая свою роль, они чуть-чуть э, давали нутра, угу. потому что читка это просто читка, это ты читаешь текст. А здесь уже было с каким-то внутренним. Ну, я когда сидела, смотрела, у меня там и сердце разболелось уже, и я уже вся такая, вот прям для меня говорила, вот уже спектакль. Она говорит, так это просто читка. Но для меня тоже вот все стало понятно. И она потом говорит, ты пьесу будешь читать? Я говорю, ну, я уже все увидела. Уже как бы это разбирать там, это уже пусть артисты там вот это вот разбирают, вот это все. Вот. А для меня, как для художника, вот этот эмоциональный, и вот это, вот это все уже оно для меня сложилось. Наши да. зрители не совсем понимают, что на самом деле в театре нет ни одной случайной детали. И каждый костюм, он записывается на подсознание, то есть любая брошечка, любой цвет, это отсылает к эпохе. Конечно. Ты в одном из интервью нам, журналу «Стена» рассказывала, помнишь, «Враг народа» о шапочке, как шапочка преображает героя да, и да, как сложно да, да. вот эту маленькую деталь даже подобрать. Да. А зритель не знает, он приходит на готовое и не понимает, что сейчас на сцене происходит так называемое даже психологическое переобувание. Это правда, это правда. Эскизы были сделаны все, как бы полностью, вот это с Йонусом Ваткусом я делала, сделаны все эскизы, все костюмы были шиты четко по эскизам. Вот прямо вот э, по картиночке и шляпки, и туфельки, и все. Э, благо у нас, вот кто не знает, у нас цеха есть, у нас и обувь шьется, и шляпки шьются, и брошки делаются, и э, в общем все абсолютно э, как бы вот э, Полностью костюм можно сделать, как ты нарисовал. Вот как ты нарисовал, тебе все, твою всю мечту воплотят. Для художника это благо, конечно. Это счастье, когда вот, вот так вот можно сделать. Потому что я работала в других театрах, и э, это немножечко так мягкое, скажу, немножечко сложнее, это э, забирает больше энергии. Когда все на стороне и надо искать? Да, но в принципе в нашем театре тоже надо там ткани подбирать, надо искать там какие-то есть нюансы, когда там тоже надо что-то где-то найти. Но здесь не было главного героя там по тексту Александр Кабзарь играл, у него шапочка, которая все время идет, он ее ищет, конечно костюм, она должна еще по стилю подходить, по цвету, то есть и конечно ему должно быть в этой шапочке комфортно. А костюм такого ванильного мороженого, да? Да, он был, первый костюм был э, такой цвета слоновая кость или называется еще кипельно-белый. А второе уже второе детство, он был уже в таких мрачных коричневых немножечко таких болотных тонах. И вот эта шапочка должна была подходить и к первому варианту, и ко второму. И актеру должно быть удобно, и костюм должна не испортить. В общем, задача, конечно, и так по, по бутикам по магазинам поняла что шапочки там такой и близко нету и э, плавно перешла жить я на секенд. дня четыре я там жила с утра до вечера копала рыла кучи шапочками вот и э, не помню на какой день но я когда увидела эту шапочку у меня даже сомнений не было что это она вот я ее нашла и я понимала, что вот, вот, это вот... И когда я принесла Саше, я ее дома постирала, я уже костюмером не доверяла, я ее принесла Саше. вот эта радость артиста, когда ему принесли то, что ему надо, вот в роли, это, ну, вот это как радость ребенка, которому купили безумно дорогую игрушку. То есть это был восторг. Вот, вот что вот эта вот шапочка прям здесь. То есть ему не предлагали первую, он говорит, не, не надо, это мне не подходит. Второе, та да, нет, это не то. А ему сразу принесли, и вот она сразу как бы легла. Ну, это вот четыре дня моей жизни вот, было посвящено поиску, поиску этой шапочки. Я же тебя не зря про это спрашиваю. Почему? Потому что человек, который рисует портреты, он должен разбираться в психологии, он должен знать человеческую конституцию. Художник, он работает на вечность. Это правда.